Здравствуйте, дорогие друзья! Хочу представить вам сорт ремонтантной малины польской селекции. Называется ⁇ Покуса ⁇ Ягодка крупная. Масса ягодки от 8 до 14 грамм. Вот такого насыщенного цвета. Костянка очень маленькая, тем более для такого размера ягод. Значит, на этом кустике, который я вам сейчас показываю, высота его достигает 1 метра, около 50 ягод. Вот мы видим латераты. Пожалуйста. Вот усеянные ягодки. Созревание ягод идет постепенно. Вот я вам сейчас показываю размер ягодки. И вот урожайность этого кустика. Созревание постепенное. Для этого сорта покуса вообще характерно созревание ягоды в начале середине августа. Но бывают и исключения. Вот, например, как вот сейчас я вам показываю, довольно-таки раннее созревание ягоды. Сегодня у нас 11 июля. И уже у нас ягодка спелая. Вот. Сравнительные размеры это ягоды. Ягода очень ароматная, вкусная, сладкая. Сейчас я вам покажу побеги, которые будут плодоносить созревать в середине августа, а может быть даже в начале, в зависимости от погодных условий и зоны. Вот. Высота этих побегов приблизительно достигает 2 метров. Вот уже закладываются цветоносы. Размер плодовой части достигает приблизительно 40 сантиметров. Как я уже сказала, ягодка созревает постепенно, ягода крупная. Урожай практически можно получить от этого сорта до морозов. Я думаю, если бы не было заморозков, ягода бы зрела и зрела.